надежда же не постыжает, потому что любовь Божия излилась сердца наши духом святым. То есть это и есть вот эта надежда в Его любовь к нам. Вот эта надежда не постыдит, потому что мы знаем, что Он нас любит. Любовь не в том, что мы возлюбили, а любовь в том, что Он возлюбил нас. Вот в этой любви мы пребываем, мы познали эту любовь и уверуем в Него в нее. И когда мы пребываем в этой любви, тогда и сам Бог уже пребывает, потому что и есть Бог любовь. А насчет того, что неисповеданный грех, который я не знаю, 1 Иоанна 1.8. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, истины нет в нас. Или 1 Иоанна 1.10. Если говорим, что мы не согрешили, то представляем его живым, и слова его нет в нас. Наличие или отсутствие грехов – это не так важно на самом деле по сравнению с тем, что не будет любви. Если у тебя нету грехов, но и нету любви, то спасения не достигнуть, потому что мы, только имея эту любовь, будем иметь дерзновение к нему, которое прогонит всякий страх, когда мы пойдем навстречу ему. И наоборот – праведник семь раз упадет но встанет как вы думаете что значит семь раз упадет это согрешит это не не говорится о том что он пошел по ступенькам и упал нет это это идет речь о том что он согрешит праведник семь раз упадет но встанет но встанет именем иисуса христа встанет и если мы исповедуем грехи наши, то он, будучи верен и праведен, простит нам все грехи и очистит нас от всякой неправды. Но самое главное, еще раз говорю, не в том, чтобы иметь или не иметь грехи. Потому что пока мы во плоти, до конца дней своих, у нас будет эта греховная плоть и совершенной чистоты, такой не бывает. И Павел не был чистый, и Петр не был чистый. И до самого последнего дня, хоть время шествия моего настало, говорит Павел, но ну, я не могу сказать, что я уже достиг. То есть это до самого последнего смертного часа нам надо очищаться и бороться со своей плотью, и жить как приговоренный к смерти, и распинать плоть свою со всеми страстями и похотями. Это наш труд, это, это действительно труд. Но дело не в этом. Дело в том, что нам нужно получить любовь. Нам надо получить, достигнуть этой любви, которую Он любит нас. И вот этой любовью, которая превыше всякого разумения, вот этой любовью мы будем побеждать. Мы будем побеждать грех силою возлюбившего нас Иисуса Христа. Если мы не достигнем любви, у нас не будет силы. Если мы не достигнем любви то мы просто не будем иметь дерзновения к Богу. Если мы не достигнем любви, мы будем думать о себе. Пока мы думаем о себе, мы будем в себе столько грехов видеть. Но если мы будем думать о нем, и вот это, эти помышления о нем, вот эти помышления духовные, и есть жизнь и мир, и только помыслы о Боге уже очищают душу твою. Только помышление о Его любви к тебе уже очищает твое сердце, твою жизнь, твой разум. Уже ты становишься чище только тогда, когда ты помышляешь о Боге. И вот это самое главное – достигнуть этой любви. Бог уже все победил. Бог победил грех, Бог победил сатану, Бог победил этот мир. Он уже все победил. Нам не надо ничего уже побеждать. Нам надо победить самого себя. Вот эти вот эту плотскую природу, эгоистичную, боящуюся и трусливую, которая хочет больше и больше. А нам надо впустить в себя любовь Божья. И вот эта любовь Божья исцелит сердце наше, исцелит нашу душу. И мы перестанем грешить только потому, что мы любим. Если в нас эта любовь Божья совершится, мы уже не будем грешить. Если есть супружеская пара, и муж любит жену, он не будет ей изменять. Почему? Потому что любит. И если он попадет в самое страшное искушение, не знаю, какие-то куда-то вдруг попадет, его будут искушать какие-то там обнаженные женщины, я не знаю что. Но что его сохранит? Его сохранит любовь. И только любовь его сохранит. И ничего другого нельзя ну, ничем нельзя защититься. И поэтому достигайте любви. 1 Коринфянам 14.1. Самое важное, достигайте любви. И вот эта любовь не только сохранит вас в этом мире, но еще этой любовью мы должны перейти из этого мира в тот мир. Спасибо за вид.